течение года я стараюсь закрывать разные темы. То, что написано в Библии, то есть и про семью, и про духовные дары, и прочее, и прочее, и прочее. Но мне хочется, чтобы в самом начале года, когда многие делают какие-то планы, строят, когда мы, действительно что-то планируем, мы что-то ожидаем от Нового года, чтобы мы начали с таких основных, как мне кажется, вещей. И сегодня проповедь называется «Как быть служителем по сердцу Бога». И интересное такое, звучит, может быть, несколько банально, но что такое по сердцу? Это значит, нравится, да? То есть, как нравится Богу? Как быть таким человеком, как быть таким служителем, который, говорит, мне по сердцу, мне нравится. Я вообще не задумывался, когда начал размышлять, готовясь к проповеди, насколько выражение вообще, или сердце в нашей культуре, как много значений. Например, если ты хочешь с человеком поговорить, тет-а-тет, поделиться чем-то сокровенным или что-то, или, ты говоришь, от сердца к сердцу. То есть, есть такое выражение. Если ты говоришь, что, я делаю что-то без опасений, без какой-либо тревоги, есть такое, с легким сердцем. Вообще, с легким сердцем все. Если есть какой-то человек, который не испытывает сострадания к другим, мы его как называем? Бессердечный. Да? Есть такое выражение. По-настоящему злых людей называют, у него черное сердце. Мужественных людей называют храброе сердце. Сострадательных у него золотое сердце, золотые сердца. Я часто говорю такое выражение, сердце кровью обливается. Когда горе какое-то, или сожаление к кому-то ты испытываешь, жалость. Если кого-то из влюбленных бросили, мы говорим, с разбитым сердцем. Что я хочу сказать? По сердцу также, Бог говорит. Этот человек, например, мне по сердцу. И вы знаете, что за человек в Библии, кого называют, это царь Давид был. Он был человек по сердцу Божьему. Давайте мы прочитаем Псалом 77, с 70 по 72 стих. Еще раз, все места Писания, которые я буду читать, в новом русском переводе, потому что просто понятнее. Раньше мы все время читали в синодальном, но здесь более современный язык. Итак, 77-й Псалом с 70 стиха. «Он избрал Давида, слугу своего, взяв его от загонов овечьих, забрав его от дойных овец, и привел его пасти свой народ. Иакова, Израиль, свое наследие. И пас он их в чистоте сердца своего, вел их рукою мудрой». Итак, Бог избрал Давида. Но почему? То есть прямо, представляете, Бог избирает человека. Давайте мы немножко вперед. Деяния, 13 глава, 22 стих. Прочитаем. Здесь цитата из Ветхого Завета. «Потом, отстранив Саула, Бог сделал царем Давида. Он свидетельствовал о нем. Я нашел Давида, сына Иисея, человек этот мне по сердцу». Внимание. «Он исполнит все мои желания». По сердцу, то есть нравится, он говорит, он мои желания исполнит, он слушает мою волю. Вы со мной? Вы знаете, с тех пор, как вообще была написана Библия, Ветхий Завет, Новый Завет, настоящие верующие, они, это искреннее желание быть по сердцу Бога, угодить Ему. Вы согласны? Исполните Его волю. Люди стараются. Что значит угодить? Вот если тебе кто-то угодил, он что сделал? Он сделал то, что ты хотел, да? Что-то тебе приятное. Или ты планировал что-то, и человек этот он сделал, он тебе угодил. И люди, они стараются угодить Богу
То есть исполнить Его волю, исполнить Его желание. Понятно же, да, все? Настоящие верующие должны иметь такую решимость делать все, что угодно Богу. Повиноваться Ему, несмотря ни на что. Внимание, если ты знаешь четко, в чем заключается воля Божия, а как мы знаем волю Божию? Через Его Слово, то есть Библию, мы читаем, есть определенные вещи, которые нельзя трактовать как-то по-разному, да? Двоякая трактовка не может быть. И ты знаешь, в чем заключается воля Божия. У тебя должна быть решимость исполнить это. Всю волю Божию. Еще раз, Деяния 13:22, то, что мы читали. Бог сказал, что нашел Давида. Человек этот мне по сердцу. Он мне нравится. Он исполнит все мои желания. Одно из самых классных мест, мое любимое, в Ветхом Завете, 2 Паралипоменон, 16 глава, 9 стих. Первая часть стиха, давайте прочитаем. «Ведь глаза Господа осматривают всю землю, чтобы укреплять тех, чьи сердца всецело преданы Ему». Бог ищет, Он смотрит по всей земле того, кто полностью посвятил себя исполнению Божьей воли. На самом деле Он, возможно, ищет тебя. Активно ищет человека, чье сердце предано Ему. Ищет тебя. И как только Он находит такого человека, чье сердце предано Ему, которого Бог ищет, Он говорит, что я буду вкладываться в этого человека. Вы со мной? Это то, что здесь написано. Еще раз. Глаза Господа осматривают всю землю, чтобы укреплять тех, чьи сердца всецело преданы Ему. Он ищет того человека, чье сердце Ему предано, и Он говорит, я буду укреплять этого человека. Я буду его благословлять, я его буду защищать, я буду в него вкладываться. Ключевая вещь, чье сердце предано Ему. Он будет укреплять жизнь того человека, кто в первую очередь посвятил себя Богу. И когда такой человек, он принимает решение, он посвящает себя Богу, Бог говорит, что я посвящу себя тебе. Здесь понятно, да, мы разобрались, что означает вообще по сердцу Бога. Ну, такой термин здесь. Вы знаете историю в Ветхом Завете, когда Бог, Он противостоял царю по имени Саул. Это самый первый царь в Израиле. Вы знаете, что до этого не было царей в Израиле. Были судьи. И первый царь Саул. Давайте прочитаем это местописание, когда вот, собственно, началось противостояние. 1 Царств, 13 глава, с 13 по 14 стих. Через пророка Самуила, который жил в то время, Бог обращается к Саулу. «Ты поступил безрассудно, — сказал Самуил. Ты не исполнил повеление, которое дал тебе Господь, твой Бог. Если бы ты не сделал этого, Он установил бы твое царство над Израилем навсегда. Но теперь твое царствование не продлится. Господь нашел себе человека по сердцу и избрал его вождем своего народа, потому что ты не исполнил Господнего повеления». Итак, Бог собирается заменить царя. Первого царя Саула на Давида. Теперь Давид будет. Вопрос, почему? Ну, Давид был человеком по сердцу Бога, написано, а Саул не был. Саул, здесь то, что мы читаем, говорится, ты не выполнил того, что повелел тебе Бог. Кто помнит, что Саул сделал не так? Что такого-то? Еще раз. Да, спасибо. Он не дождался, да? Вы знаете, что Израиль в то время воевал с филистимлянами, и в один день филистимляне выступили с большими силами. Там 30 тысяч колесниц, 6 тысяч всадников, то есть 30 тысяч колесниц, это как танки сейчас.
30 тысяч. 6 тысяч только всадников. А войско написано было как песок, то есть очень много. И народ Израиля был по-настоящему напуган. Ну, это просто громадная армия. И Саул начал понимать, что я могу проиграть эту битву, потому что у них силы были значительно меньше. Пророк Самуил что сказал Саулу? Подожди, я приду, то есть Самуил, и он, Самуил, как священник, как пророк, он принесет жертву Богу в качестве мольбы о помощи, чтобы Господь, Он покровительствовал в этой битве, в предстоящем конфликте. И что произошло? Давайте прочитаем это. 1 Царств, 13 глава, с 8 по 14 стих. Он выждал 7 дней, время, определенное Самуилом, то есть это царь Саул. Но Самуил все не приходил в Гилгал, и люди Саула начали разбегаться. Тогда Саул сказал: «Приведите ко мне животных, предназначенных для жертв всесожжения и жертв примирения». И он сам принес жертву всесожжения. Как раз в то время, когда он закончил жертвоприношение, пришел Самуил, и Саул вышел, чтобы приветствовать его. «Что ты сделал?» – спросил Самуил. Саул ответил: «Когда я увидел, что люди разбегаются, ты не пришел в назначенное время, а филистимляне собираются в Михмасе, я подумал, теперь филистимляне спустятся в Гилгал, выступят против меня, а я так и не попросил благословения от Господа. Поэтому я решил, что должен принести жертву всесожжения». «Ты поступил безрассудно», — сказал Самуил. «Ты не исполнил повеление, которое дал тебе Господь, твой Бог. Если бы ты не сделал этого, Он установил бы твое царство над Израилем навсегда. Но теперь твое царствование не продлится. Господь нашел себе человека по сердцу и избрал его вождем своего народа, потому что ты не исполнил Господнего повеления». Смотрите, такая ситуация. Бог говорит, что ты ослушался меня, ты не сделал того, что я тебе сказал. Казалось бы, мотивы-то, прекраснодушные такие. Я хочу попросить благословения у Господа, а этот пророк все никак не идет. Люди уже разбегаются, надо что-то делать. Надо брать все в свои руки. Но на самом деле Бог ему четко сказал, да? Жди. Все, что ему нужно было делать, это просто ровно сидеть на попе и ждать пророка, который придет и все это дело сделает. И он этого не сделал. Тонкая такая грань. Смотрите, Саул жил по старой пословице: Бог помогает тем, кто помогает себе сам. Кто-нибудь слышал такое? Или похожее по-русски, может быть, не совсем, на Бога надейся, сам не плашай. Тоже, да, есть такая. Вы слышали же такое? Многие христиане даже думают, что это где-то в Библии написано, что есть такие фразы. Но я вам открою секрет, этого нет в Библии. Это не библейский принцип, но звучит так круто. И есть здравый смысл где-то в этом. Мы сейчас тоже этого коснемся. Внеси свой вклад. Не жди, что Бог все для тебя сделает. Если ты поступаешь так, как считаешь правильным, где-то у себя в глубине души, ты поступил так, как считаешь правильным. Бог тебе поможет. Но, конечно, ни одной, ни другой фразы нет в Библии. И на самом деле, если кто помнит школьную программу, может быть, хотя мы не совсем ее проходили, это языческое учение, и вот эта вот мысль, вот эта вот пословица, она взята из басней Эзопа. Кто-то помнит? Помните Эзопов язык? Иносказательный такой. То есть Эзоп это был греческий баснописец, живший 600 лет до нашей эры. У него много на самом деле всевозможных басен. В России был баснописец Крылов, вы помните, мы его больше знаем, а это прямо за 600 лет до рождения Христа еще. Больше 3000 лет назад.
Нет. Ну, ладно. Надеюсь, у вас с математикой лучше. Давайте я вам просто басню прочитаю. Есть разные переводы, есть даже такие небольшие в стихах. Я возьму, может быть, не в стихах, но прям все расписано. Может, не так красиво, но звучит хорошо. Итак, «Геркулес и возница» называется басня. Фермер вел свой фургон по грязной проселочной дороге после сильного дождя. Лошади с трудом тащили груз по глубокой грязи и, наконец, остановились, когда одно из колес провалилось по ступицу в колею. Фермер слез со своего места и встал рядом с повозкой, глядя на нее, но не прилагая ни малейших усилий, чтобы вывести ее из колеи. Все, что он сделал, это проклял свое невезение и громко призвал Геркулеса прийти ему на помощь. Затем, как говорят, действительно появился Геркулес, сказав: «Прижмись плечом к колесу, парень, и подгоняй своих лошадей. Как ты думаешь, ты можешь сдвинуть фургон с места, просто глядя на него и жалуясь на это? Геркулес не поможет, если ты не приложишь усилий, чтобы помочь себе». И когда фермер прижался плечом к колесу и подстегнул лошадей, повозка тронулась с места очень легко. И вскоре фермер уехал очень довольный и с хорошим усвоенным уроком. Помощь себе – это лучшая помощь. Небеса помогают тем, кто помогает себе сам. Конец цитаты. Это вот конец басни этой. Вы знаете, я один раз прочитал такую мысль, кто-то из верующих писал, что всякий раз, когда мы ставим решение своих проблем выше, чем повиновение Богу, мы становимся безнравственными. Еще раз. Всякий раз, когда мы ставим решение своих проблем выше, чем повиновение Богу, мы становимся безнравственными. Саул верил, что Бог помогает тем, кто помогает себе сам. И поэтому он придавал большее значение решению своих собственных проблем. Он четко знал, вообще Бог его поставил на царство, вы помните? Изначально. И Бог его вел и так далее. Но человеку свойственно забывать. Человек обладает большой властью. Он решает вопросы. Ну и как всем мужчинам ему свойственно. Надо принимать решение. Что я буду сидеть ждать? Хотя тот Бог, он помнил, он его поставил, он его благословлял, он его вел. И он ему четко сказал: жди. Придет человек и все благословит, принесет. Я буду с вами. Но надо решать свои проблемы. Смотрите, как донести. Он просто придавал значение решению своих проблем, гораздо большее значение, чем послушанию Богу. Вы понимаете, в чем грань? Нет ничего плохого, чтобы делать своими руками и действительно что-то исполнять. Здесь я не призываю только молиться и ничего не делать. Это совершенно другая крайность, вы понимаете? Ничего хорошего не будет. Если ты будешь сидеть, помните, как у нас Дмитрий Андреевич приезжал, Ким, говорит, когда учился в библейской школе в 90-х, когда там людей покаялось и так далее, и он там верил, что вот будем молиться в библейке там, и что-то, говорит, как-то еды нет, денег нет, ботинки все порвались. Мы все молимся и молимся и молимся. Может, работать надо пойти? Вы понимаете, да? Другая крайность. Но здесь вот именно что? Человек знает Божью волю, и он ставит решение своих проблем выше этого. Деяние 13 глава, 22 стих, говорится следующее. Что Бог провозгласил. «Потом, отстранив Саула, Бог сделал царем Давида. Он свидетельствовал о нем. Я нашел Давида, сына Иисея. Человек этот мне по сердцу. Он исполнит все мои желания». Смотрите, я хочу подчеркнуть. Бог не помогает тем, кто помогает себе сам. Бог помогает тем, чьи сердца полностью преданы Ему. Тем, кто решает исполнять Его волю. Еще раз, прямо такая тонкая грань. Я вас не призываю все бросить и ничего не делать. Вы помните, как этот анекдот про... Я уже приводил его со сцены.
когда наводнение, все вокруг затопило, человек забрался на крышу дома, дом у него уже всплывает. Собака сидит, и тут лодка МЧС едет. Давай, прыгай. Такой, нет, я, говорит, Господу молюсь, Он меня спасет. Ну, они рукой махнули, уехали. Дом уже вообще вот так, он там за край вот так уже держится. Вертолет прилетает. Веревку ему скидывают тоже. Цепляйся, мы тебя заберем. Нет. Я молюсь Господу, Господь меня спасет. Утонул, попал на небо и спрашивает, Господи, ну как так-то? Я же тебя просил. Он говорит, а как ты думаешь, кто тебе лодку и вертолет отправлял? Вы понимаете, да? Другая крайность. Но Давид тут был именно тем человеком, который ставил исполнение воли Божьей превыше всего. Он понимал просто четко. Знаете, вот концентрация внимания. Я хочу быть послушен Богу. И Давид был именно таким человеком. Итак, еще раз. Как Давид стал человеком по сердцу Бога? Что он сделал такого, что сделало его лучше царя Саула? Я верю, что он стал таким из-за того, как он видел Бога. Каким он видел Бога. Сейчас поясню, пример приведу. Я не знаю, осознаете вы или нет, но то, как ты думаешь о Боге, каким ты видишь Бога, определяет твое отношение ко всему остальному в твоей жизни. Это правда. Вот на Западе, в одном из западных университетов проводили исследования, опросили 4000 взрослых людей и спросили об их взглядах о Боге, каким они его видят, какое у них представление. И обнаружили, что то, как эти люди представляют себе Бога, определяет их отношение практически ко всему остальному в жизни. Все, от экономики до правосудия, морали, войн, стихийных бедствий, наука, политика, любовь, все сферы. Что же такого думал Давид о Боге, что повлияло на его жизнь? Я верю, что Давид прежде всего видел, что, знаете, как, помните, мы неоднократно, может быть, касались, у нас песня есть о Яхве, и имена Бога тоже идут, и есть разные имена у Бога. Но прежде всего Давид видел в Боге защитника. Помимо этого, вы знаете, Бог-целитель, Бог-обеспечитель и так далее, и так далее. Но Давид видел в Боге своего защитника, и столкнувшись с невероятными трудностями, Давид, не то чтобы он поверил, у него это просто его естество было. Он понимал, что Бог за меня. Вы помните историю о Голиафе? Давид и Голиаф. Давид появляется, то есть, если кто не помнит, коротко, ликбез такой, то есть очередная война, Израиль с филистимлянами воюет, и стоят два лагеря друг напротив друга, и по обычаю, как тогда было, выходило по одному бойцу, и они сначала сражались, и вообще можно было бы так вопрос решить, например. И со стороны филистимлян вышел Голиаф, просто здоровенный гигант, весь в шрамах, большого роста, просто здоровенный. И он несколько дней просто оскорблял, смеялся, усмехался и говорил, ну что вы там, кто-нибудь выйдет против меня? А Давид, он просто пришел для того, чтобы попроведовать братьев, там, принести им там еды, чего-то. Когда он это услышал, он сказал, я сражусь с ним. А он был на тот момент там юноша, 18-летний, худосочный. То есть он не обладал какими-то выдающимися физическими данными, не было в нем ни роста, ни мышц каких-то больших. И Голиаф, когда его увидел, он сказал, ты что? Ты кто вообще? Я собака, ты сам против меня с палкой вышел. 1 Царств, 17 глава, 37 стих. Давид говорит ему, Господь, который избавлял меня от лап льва и медведя, избавит меня от руки и этого филистимлянина. Вот здесь заявляет,
Я не на себя полагаюсь, я полагаюсь на своего Бога. Это вот настолько такое близкое хождение с Богом, да? Бог мой защитник, Бог избавит меня. Именно так Давид относился к Богу. Это было его представление о нем. Если я делаю все для Бога, Он будет со мной. Я хочу подчеркнуть здесь, знаете, здесь прямо такое близкое хождение с Богом. Вы знаете, Давид не просто так вышел. Оказалось, что он до этого и с медведем сражался, и льва рвал, вот этот юноша. Он говорил, то есть это говорит о том, что у него уже был опыт. Он знает, что Бог со мной. Я хочу это подчеркнуть, я просто никого не призываю идти и делать какие-то безрассудные вещи. Оно так не бывает. Может кончиться плохо. Но он уже говорил из своего опыта. Вы понимаете? И он настолько ходил близко с Богом, он понимал, что Бог со мной. Он считал его своим спутником. Давайте прочитаем. 1 Царств, 17 глава, 45 стих. Давид сказал филистимлянину: «Ты идешь против меня с мечом, копьем и дротиком, а я иду против тебя во имя Господа сил, Бога армии Израиля, которым ты бросил вызов». Он говорит: я просто не позволю тебе насмехаться над нашим Богом. Смотрите, он пошел сражаться не за себя. Он говорил: я сражаюсь здесь за Бога. Я иду против тебя во имя Господа сил. Я сражаюсь за Бога. На самом деле, я думаю, что Давид, он видел ситуации вот подобные. Как мы уже говорили, у него, он говорил это из опыта. Он переживал уже битву и со львом, и с медведем. И он просто воспринимал это как очередное, не то чтобы приключение, это звучит как-то так легкомысленно, но Бог со мной, Он меня проведет. Я не думаю, что Давид, его представление о Боге было таким, что Бог помогает тем, кто помогает себе сам. Потому что, смотрите, здесь в чем ключевой вопрос? Это оставляет Бога за кадром. Вы понимаете? Я должен делать, и Бог поможет. Не, все наоборот. Бог – центральная фигура. Я на нем сосредотачиваюсь. И я делаю, свою часть. Вы понимаете, акцент смещается с человека на Бога, а не наоборот. Я не думаю, что Давиду когда-либо приходило в голову, что Бога впечатляет, насколько Давид умный. Вот у него интеллект такой мощный. Он еще красивый был. Или там мастерство какое-то, или сила, ловкость его. Смотрите, для Давида это все было источник Бог. Он дает мне все это. Бог был номер один для Давида. А Давид был его помощником. Он просто наслаждался его присутствием и делал могущественные дела. И все, что нужно было Давиду, просто прийти, и Бог, Он мне поможет. Я все-таки хочу подчеркнуть, что, смотрите, Саул был неправ. Он совершил действия какие-то, которые вступили в противоречие с волей Божией. Но, еще раз, это прямо тонкая грань такая. Нам нужно осознавать, что есть воля Божия. Если ты это понимаешь, мы не должны ослушиваться. Но при всем при этом я не призываю ничего не делать. И только молиться, я не знаю, я там... Вы понимаете, у нас может быть другая крайность. Вы понимаете, о чем я? Я просто хочу вам еще один такой пример привести. Я сейчас почему-то вспомнил. Даже анекдот есть такой. Я, правда, не готовил. Я закончил здесь инженерно-технический факультет в ЯГУ. Сейчас СВФУ называется. И инженерно-технический факультет всегда был такой, как сказать, политкорректно. Там не сам... у нас была одна девочка вообще.
в группе, например, на всех, вы представляете, ну, когда мужская компания вообще, там свои нравы определенные, ну и вообще такое. И у нас тогда я прочитал анекдот, который прямо вот очень ярко отображал реальность, которая у нас происходила. Ну, то есть Бог сидит на небе и спрашивает, ну, кого-то из ангелов, говорит, сходи, говорит, посмотри, что там в Ягу творится, на ФИЯ, ну, факультет иностранных языков. Он говорит, ну, учатся. Хорошо. А на медицинском что делают? Учатся. Молодцы. А на ИТФ, ну, инженерно-технический, так, говорит, гуляют, веселятся. Ладно. Время сессии. Сходи, посмотри, что там на ФИЯ делают. Говорит, зубрят сидят. Молодцы. На медицинском зубрят сидят, ну и так далее, и так далее. А на ИТФ что делают? Говорит, Богу молятся. Вот им-то мы и поможем. Не знаю, насколько удачно, но вы понимаете, в чем вся суть? Как бы я не пожалел про такие истории, но суть в том, что нужно полагаться на Бога. Вы понимаете? Это не означает, что мы не должны чего-то делать, но все, что я хочу сказать, это все, что делал Давид, вы знаете, вот все его внимание, вся его жизнь, она была сосредоточена на Боге. Бог был центром его жизни. И от этого происходило все остальное. Давид не был счастлив, пока не оказывался в центре Божьей воли. И вот начало этого года я просто хочу, вы знаете, вот люди приходят к Богу по разным причинам. И разные вещи нас могут мотивировать. И кто-то ищет решение своих проблем. У кого-то семья разваливается, кто-то еще что-то. Ну, разные вещи. Кто-то хочет испытывать, переживать что-то. Но смотрите, то же самое вот в церкви. У нас классно стало. Звук классный, свет классный. Но никакой продакшн не заменит присутствие Божьего. Вы понимаете? То, что мы делаем в церкви, это важно, но это второстепенная тема вообще. Я верю искренне, что человека не цепляет. Это может привлечь на какое-то время внимание. Какие-то внешние факторы, фонарики, свет, пение классное, поклонение и так далее. Но если человек не встретится с Богом, если он не будет переживать Его присутствие, вообще ничего не будет. Его жизнь, она не изменится. Красивая картинка, красивые песни, красивое поклонение не меняет человеческую жизнь. Присутствие Божие меняется. Поэтому я хочу, чтобы каждый из вас, кто присутствует в зале, в начале этого года он понимал, я хочу переживать Божие присутствие, я хочу быть в Его воле. Вы понимаете? Как написано, что ищите прежде всего Царствие Небесное, а остальное все приложится. Это не означает, что мы должны плюнуть на все, и вот все, мы ищем только присутствие Божие, и нет, мы делаем, но приоритеты мы расставляем по-разному. Вы понимаете, о чем я? Я вот пытаюсь к этому подвести. И то делай, но этого не оставлять. Приоритет Бог, Его присутствие, быть в Его воле. Никакие вещи, если ты знаешь что-то, мы не будем делать, если мы считаем, что это вне Божьей воли. Я натолкнулся на такой интересный комментарий. Один человек, он написал, что если вы хотите быть в центре Божьей воли, вам следует обратить внимание на центр Божьего Слова. Я сейчас поясню. Все, что нужно сделать, это посмотреть на стих, который находится вот прямо посередине Библии. В самом центре Священного Писания. Это Псалом 117, 8 стих. Давайте прочитаем. И будем следовать советам, которые там написаны. «Лучше искать у Господа прибежище, чем надеяться на человека».
поступай так, и ты окажешься в центре Божьей воли. Почему часто, ну не часто, но бывает у людей разочарование, у христиан в том числе? Потому что нам свойственно полагаться на людей. Мы привыкаем, начинаем доверять, но любой человек, еще раз я подчеркиваю, любой, это всего лишь человек. Он может ошибаться, он может упасть, он может согрешить. Поэтому я, например, уже ничему не удивляюсь. Когда я, например, слышу, что какой-нибудь там великий муж Божий или кто-то там, или там какие-то дела там произошли, это, ну, расскажите мне что-нибудь новое. Было, будет. Надейся на Господа, смотри на Него, и ты не будешь разочарован. Смотри на Него, старайся угодить Ему, не угождать людям. Вы понимаете, о чем я? Еще раз, но это не означает, что мы тут все такие духовные, друг другом пренебрегаем, разговариваем, как собаки друг с другом. Нет, мы разговариваем уважительно, вы помните, да? У нас церковь любви в том числе. Но центр всего, еще раз, это Бог. Доверяйте Ему. И когда ты Ему доверяешь, когда ты вот так сосредотачиваешься на Нем, когда Он номер один, тогда ты просто приходишь и наблюдаешь, что Он может сделать в твоей жизни. И вот таким образом ты становишься мужчиной или женщиной по сердцу Бога. Когда ты правильно расставляешь приоритеты, когда ты смотришь на Него, и ты ожидаешь от Него. Аминь.